Спонсор велопробега Интервзрыв. Раскрутка роликов на YouTube, пиар молодых исполнителей и продвижение в социальных сетях. Итак, поехали. Банан. Дополнительная зарядка для телефона. Салфетки. Селфи-палка. Гигиеническая помада. Очень нужная вещь, скажу я вам. Губы очень сохнут на ветру. Велосипедные очки. Шлем. Погнали. На улице ветер, ну как обычно, но он теплый, правда? Короче, я тоже решил раздеться. Решил намотать на руль. Надеюсь, что здесь положат асфальт и как можно скорее. Пожарные что-то тут делают. Может быть, у них какие-нибудь учения? Стройте дорогу, стройте дорогу. Слушайте, ехать одно удовольствие, просто прекрасно. Может быть, это потому, что ветер дует в спину? Музыка! Проехали электронный щит. Воздух 23,5 градуса. Дорога 39. Везет, едем по ветру, но вечно это продолжаться не будет. Едем, едем, все очень круто. Как бы не хотелось, но скорее всего придется одеться, потому что с красной спиной, до которой не докоснуться, ходить потом не очень здорово, правда?
На этих выходных я здесь гулял пешком, хотя у меня нет выходных. Леха расстроится, мы немножко лишнего проехали. Я его в тупик завез. Надеюсь, можно сделать круг, а не ехать тупо обратно. — 33 километра проехали. Всего лишь-то. Прекрасно, когда есть дополнительная зарядка, можно немножко поснимать. Я сейчас буду есть банан, а Леха свой паёк уже съел, тоже банан. Все банально. Это пляж. Можно сказать, что это муравьиный пляж, потому что муравьев здесь очень много. Все, надо ехать, хотя не очень-то хочется, если честно. Шершень прилетел, пришлось убежать. Здесь уперлись цветы, вообще непонятно. А Леха едет на расслабоне. Сам говорил, что спешит, а едет медленно. Вот так я пожаловался. Все, Леха исчез за горизонтом. Только его и видели. Поехали по дороге, которая петляет, чтобы ветер дул то в спину, то в лицо. Вот такие мы хитрые. У Лехи закончилась еда и вода, у меня еда. Воды немного осталось, мою он не пьет. Нам осталось совсем немножко. Ехать нам вон туда. Как обычно, прекрасная поездка. Всего хорошего.